В Туркестанской области перед запуском вот этого законопроекта 2020 года СБН, там в Туркестанской области был запущен пилотный проект. По пилотному проекту, помните, это вот в ленте есть, вы можете посмотреть, ноябрь-декабрь 2020 года. Там девочку изъяли, потому что она сбрила брови или ресницы своему братишке. Мама за это ее отругала. Она по вот этому телефону доверия, который в школах рекламируют, вот эти 3 однерки, она позвонила по нему. Девочку забрали, она подросток. Ну, вы сами понимаете, это пубертатный период, да, гормональный, вот этот, когда ребенок становится взрослым, это подростковый вот. И она позвонила. Девочка, она как бы в полной семье растет. Она потом 100 раз пожалела, она так рыдала потом. Ее забрали в вот этот центр адаптации несовершеннолетних, а маме сказали: мы тебе не вернем ребенка, пока ты не пройдешь вот эту психологическую помощь. И там была такая психолог неправительственной организации, Гульжан, кажется, ее зовут, Веродская, которая сейчас, кстати, стала уполномоченным по правам детей от Туркестанской области, насколько вот известно, с прошлого года. И вот эта Веродская, она там прямые эфиры записывала. Они у этой девочки разузнали все, какие-то подробности. В искаженном виде это все в СМИ преподносили для того, чтобы оправдать, почему они забрали эту девочку. И то есть вот по сути вот эту ту конфиденциальную информацию, да, так скажем, чтобы оправдать вот этих действий ювеналов, она вот эти, то, что девочка рассказала, это стало известно всему свету. И маме сказали: мы тебе не отдадим ребенка, пока ты не пройдешь вот этот. И как раз вот эта неправительственная организация, где вот эта Веродская, отправили ее по вот этому пилотному проекту, вот эту маму. Мама такая: да бог с ним. Чтобы вернуть своего ребенка, она пошла на вот эту программу. Ну, там ей дали вот этот договор, она начала читать этот договор. Она сама врач, то ли врач-гинеколог, ну какой-то врач она. И она знает про психиатрию, да, и она, когда прочитала этот договор, там, что психодиагностика будет, лечение, она сказала: нет, я такой договор не буду подписывать. И ей сказали: мы тогда не вернем тебе ребенка. Только после общественного резонанса 31 декабря 2020 году, тогда вот вернули эту дочку, там дочка так рыдала, обнимала и очень, очень страшно, сильно пожалела о том, что она позвонила по вот этому телефону доверия. Такая будет психологическая помощь под принуждением, пока не пройдешь, не вернем ребенка, вот таком, ну, если вот исходить вот из этого примера, который был, да, какая это будет помощь? Это какие-то тесты будут, это какое-то принуждение, там, неделю 3 раза ходить, с работы отпрашивайся, ходи на вот эту принудительную помощь, да, кто его компетенция тех, кто будет оказывать эту помощь, если это при психиатрических больницах, то есть вот родители, ну, члены семьи, они будут ходить в эту психиатрическую больницу. Ну, то есть непонятно. Но тем не менее, эта норма заложена. Какую бомбу туда внутрь заложит, это неизвестно.